Слава Иисусу Христу! Есть один такой псалом. «Послушаю, что скажет Бог из книги дивной и святой». В нашей жизни бывают разные служения для нас, в которых мы слушаем, просто так собрание проходит, что-то возьмем, но бывают и такие служения, которые для нас, они были особенные служения – В котором ми по особенному услышали, що говорить нам Бог, і що нам відповідать по жалу наші, що в нашем серці. Ми по особенному посмотрели на своє серце, на свой розум, на свої чувства, на свої, по особенному и по -особенному молились в этих зібраннях. Бразиль, і, і мені хочеться моє желание сьогодні, щоб по особенному ми услышали сьогодні. голос Божий в нашем сердце и искренно пред Ним помолились и рассказали все свои желания, открыли и ничего не скрыли. Потому что пред Ним все открыто и обнажено. Если скроем, то только себе на вред. А если откроем, это будет на благо, на жизнь, на будущность и на надежду. Аллилуйя! Ибо в этом Господь, в этом слове, Он, Он написал, Он бодрствует над Словом Своим, чтобы оно в точности исполнилось. Я, братья и сестры, верую, что это слово, которое говорилось, говорится, оно будет в точности исполняться в нашей жизни. Кому-то сразу в наших днях, кому-то чуть позже, но исполнится точно. Он не говорить никогда о Бог, чтобы оно так просто проговорилось и все, Но оно говориться и має своє місце і свою ціль. Это слово, и слово, оно є слово Божеє. И поэтому э, написано в же Откровении стою у дверий исту, что есть ли кто устищит голос и отворит дверь, я войду к нему и буду вечера с ним, и он со мною. Я бы хотел, дабы это вечеря сегодня, братья и сёстры, в нас, в молодых сердцах била з Господом, що ми по-особенному з ним поговорили. І такий псалом, я хочу з тобою поговорити, мій хороший, самий найкращий друг. З цим лучшим другом наша життя пов'язана, моя життя пов'язана, ваша життя пов'язана. І з ним потрібно сьогодні по-особенному поговорити. Господи, ти знаєш все. Пам'ятаєте, маленького, або молодого Самуїла, у ньому написано, Он служил Господу, был в храме, написано, лежал в храме, куча господній. и видения были редкие, 100 дня часто было, и при этих всех положениях написано, Он лежит и не знал тогда голоса Господнего. Не знал тогда, но к нему начал говорить Бог. Начал говорить Бог, и Он бежит и, этот, к Илью Самуил. Говорит, Ты звал меня, говорит, не звал второй раз, третий раз, на третий раз. Или додался, кто с Ним говорит и сказал Ему: когда еще раз услышишь этот голос, скажи: Говори Господи, раб Твой слушает, еще когда раз услышишь, братья и сестры, возможно, у вашей жизни были такие времена, что вы слышали. Раз, Что-то как бы особенное слово. Второй раз. И не очень обращали внимания. И вот третий раз. Возможно, это сегодня и третий раз. Для, для кого-то десятый раз. Но вам на, нужно будет отозваться. Говори, Господи, я уже буду слушать. То, что повелишь мне сказать или сделать. Потому что для... Самуило было очень важное дело, сыну Ілія начали отвращать людей от жертв І И нужно там было изменение, и Богу нужен был тот, который бы услышал Его и который бы сделал Его волю. Я просто, братья и сестры, уверен, и у вас в Господе, что вы, мы нужны Господу. для Его тела, для созидания Церкви Божией, для того, чтобы в Церкви Божией был хлеб и была вода, и чтобы жива была наша душа. Поэтому, братья и сестры, для нас слово, которое положилось на мое сердце, прочитать в этом собрании, «Плачу Еремии», 5 глава, с 12 стиха, с половины читаю. «Лица старцев неуважены, юноши берут к жерновам, и отроки падают под ношами дров. Старцы уже не сидят у ворот, юноши не поют. Прекратилась радость сердца нашего, хороводы наши обратились в сетование. Упал венец с головы нашей, горе нам, что мы согрешили. От этого то изнавает сердце наше, от этого померкли глаза наши, от того, что опустила гора Сион, лисицы ходят по ней». Ты, Господи, пребываешь во веки, престол Твой в род и род. Для чего совсем забываешь нас, оставляешь нас на долгое время? Обрати нас к Тебе, Господи, и мы обратимся. Обнови дни наши, как древле. Неужели Ты совсем отверг нас, прогневался на нас безмерно? В то время, когда пришло опустошение в Израиле, когда прошло отступление, и люди были в порабощении, и вот в людей, которые взывают Господу, и слово лица старцев неуважены. Представьте такое отношение в людях, что было на то время, оно в некоторые, ну, в наше время даже просматривается, когда лица старцев не совсем уважены. Это бывает у нас, молодых людей. Не всех старших мы хотим иногда понимать, не всех хочется принимать, и не всех хочется и уважать. Он для меня, может, что-то обличил, что-то сказал, и не, все мы, не всех мы хотим уважать, хотя это требует Божья справедливость. И вот написано, лица не уважены. Они, юноши, берут к жерновам, и отроки падают под ножами дров. Это очень серьезное слово или очень серьезное дело, когда юноши берут к жерновам и падают они под носами дров. Под ножами теми, которые нагрузили, нагружают, обременяют, потому что пришло опустошение. Нам мы как христиане понимаем, что мы должны быть свободны, сердце наше не должно быть поражено, и оно должно быть полностью отдано Господу. А здесь уже написано: от этого, что так сталось, изнывает сердце наше и помирки глаза наши. Трудно стало на сердце и в глазах, уже нет радости, нет радости спасения. Это очень плохое состояние, когда люди верующие потеряли радость спасения, и в их глазах нет надежды, как бы будущность потеряна. И как идти, и на что надеяться, на что опираться, и как дальше проследить свою жизнь? Это очень опасное положение. Но вот в этом положении зов Господа, Господи, неужели... Желез нас оставил. И говорит, от этого, что опустила гора, Сион, лисицы ходят по ней. Вы знаете, если лисицы уже забрались на горы, написано, они имеют норы, когда они с норами пройдутся по горах, и когда они даже написано, подрывают виноградник, это тоже очень опасное положение, когда на наших горе, там, где были, были молитвы, и прошлись лисицы и свои нори сделали, это очень тоже плохое состояние. я так сокращаю свою пробить, братья и сестры, но хотел бы, чтобы мы глубоко осмыслили и пересмотрели свое сердце, где мы находимся, в каком состоянии сердце наше и глаза наши, куда они смотрят, и не берут ли нас к жерновам, не на своем ли мы месте. Возможно, мы, как в свое время Самсон, это очень серьезное дело было о нем. Написано, его Отцу, и что было Слово сказать: народишь Сына, роди сына, бритва, пусть не касается головы Его, вина и сикра ты не должен пить, ибо Он будет назоре Божией от чрева матери и до смерти. Представьте себе, какое обещание от Господа получить для родителей, и это было передано их ему сыну Самсону. Ты, от чрева матери, и до смерти, будешь назоре Божией. И написано, Он родился, Бог благословлял его, Дух Святой начал действовать с нем, и он был благословляем Богом и имел в некоторое время большой успех, и потому что Бог был с ним. И я на это время как раз обращаю внимание свое, что от самого чрева и до смерти будешь назорей Божьей. Но пришло время, из-за своей оплошности он сделал некую грубую ошибку, допустил грех в свою жизнь. И это очень обернулось для, ним плохи, для него плохим состоянием. Но было и время, когда он сказал, умираю от жажды. Иисус суть и попаду в руки филистимлян, в руки необрезанных. И написано, Бог отверз ямину в лехе. Представьте себе, какое чудо, какое можно чудо было ему видеть своими глазами. Бог услышал его. Он победу одержал в своей жизни. И ямину открывает. И вдруг он попадает в руки необрезанных. Но после того, как отверз Бог ямину в лехе, написано, Жил дух, возвратилась жизнь к нему, и Бог стал в нем. И он вот, опять же с победой пошел дальше но из-за своей оплошности я назову это время пробел жизни его, в котором он имел великое поражение и попал в руки необрезанных. Вы знаете, сколько пробелов в нашей жизни бывает, в жизни молодых и старших пробелов бывает. У Бога есть свое обещание. Я буду с тобой до скончания века. В иное время даже есть такое учение или бывает однажды спасен и спасен навсегда. Братья и сестры, но спасение можно потерять из-за небрежной жизни. Из-за греховной жизни можно спасение потерять. Поэтому написано ⁇ Держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Держи, что имеешь. И в это время, когда вот Самсон падает, попадает в руки необрезанных, и выкололи ему два глаза, и он долго потом жерновами по им солом, он в узах цепей, попал в руки необрезанных и жор на камни, и он долго, но в то же время силы его приходят, волосы отрастают, и сила приходит и возвращается Дух Божий. Но это время, братья и сестры, я тут провел. Это было очень трудное положение для него. Быть в доме устников. Если я себе только представляю. Наверное, там не один устник был. И он между этими устниками. И ему тяжкая работа. Эти жорна, кручи. Эти кручи, эти жорна. И постоянно и в доме устников с этими устниками. И вспоминая, наверное, на дни былые. Были для меня источники. Был Дух Божий на мне. А сегодня нету глаз, и я в доме устников с этими камнями, с этими жорнами. Даже его жизнь не такая. И он возвал Господу, братья и сестры, в это время. Хорошо, что пришло сознание: возвать Господу. Господи, услышь меня, и Бог услышал его. А здесь написано, упал венец с головы нашей, потому что мы согрешили. Это очень тоже плохое состояние, когда венец с головы нашей падает, который обещал Господь, будь верен до смерти и получишь венец жизни, будь верен только. И тот, кто побеждает, написано, дам ему кушать сокровенную манну, дам ему кушать от, от дерева жизни, будет он на небесах посажен, дам ему новое имя, имя его запишу, никто его не вычеркнет, это побеждающему тот, кто выдержит до конца, тот, кто удержит слово преподанное в жизни своей и не будет этих пробелов в жизни, венец от Господа получит тот, кто побеждающий, побеждающий мирские похоти, мирские беззакония, тот, кто будет их побеждать, венец от Господа будет точно. Но в это время, я зачитал это местописание, написано, упал венец с головы нашей. Представьте себе, нету венца на голове, и от этого, что мы согрешили, Изнывает, глаза померкли, конечно, зная дни были хорошие состояния, дни благословенные, дни, когда мы говорили по-особенному с Богом, и вдруг опустошение. Нет ничего, нет надежды, нет венца, и он с уже упал, ибо хорошо знаем, что грешил, и венец не может быть на голове ради сестры, но в этом собрании Бог говорит нашему сердцу, дабы возвратить венец на нашу голову. И это бывает посредством покаяния, посредством сближения нашего с Господом, когда мы открываем свои желания пред Господом. И Он написано, даст будущность и надежду. И об этом говорилось в нашем собрании. Аллилуйя! Свят Господь! Бог Эммануил. Аллилуйя! Ах, какой добрый Бог! Вы знаете, мы знаем такого Бога. Мы верим в этого Бога, и этого Бога мы проповедуем, который добрый, который любящий, всемогущий. Когда он пообещал, я буду с тобою, то он и будет с нами. Только мы, мы должны открыть свое сердце пред Господом, как есть написано, только признай вину твою. Вы знаете, как попадает люди, человек в какое-то состояние, когда его забирают, нагружают этими шорнами, в какое-то общество попадает, как написано, в дом узников. Это уже компания целая, и он там с этой компанией. Ну что ж, с этой компанией, но есть нехорошо. Там только эти шорты, эти ножки дров постоянно носи. Но было, знаю, что было лучшее время. Я знаю, что бывает так и среди и молодых, и старших так бывает. Они иногда как попадут в какую-то компанию с этими камнями, эти ножи как наносятся, и стомились их сердце, жизнь их не истомилась, и в глазах уже все, нет надежды, и уже все. Только может один другому показывать, там же все с нами потопаем, на низ, братья и сестры, нет, не соглашаемся с такими условиями, кто нас просит, там же ладно, опускай руки. Братья и сестры, есть Господь и есть жизнь. Аллилуйя! Хаспарам и в этом собрании я знаю и верю, братья и сестры, что Он хочет многим дать новую жизнь, обновить дух, дабы ожил дух Израиля, а вообще ожил наш дух. А Отче, что все-таки венец может быть положен на нашу голову, если мы только откроемся перед Ним. Аллилуйя! Свят Господь, Бог Емануил, ах, утешение вечное, и Дух Бога живого в этом собрании. Аллилуйя, ибо облако Господь над этим собранием, дабы дать жизнь для нас, молодых людей. Возможно, голоса Господня до конца не понимаешь, как этот молодой Самуил не понимал, но сказал впоследствии, говори, Господи, раб твой слушает. Возможно, уже лежать не будет возле Ковчега, пойдет дальше говорить, что нужно, святое приношение Господу, и оно должно быть свято, это приношение. Ах, Дух Божий! Спан Тарамана Раудыш, Аллилуйя, Аминь, из Азии молодых людей из вас, он избирает как раз себе тех людей, которые будут верны ему на служение, дабы возвещали о истине Божьей, ибо ваш разум, ваши чувства, они принадлежат Господу, а в Отче. И если только они будут принадлежать Господу, то и Бог благословит жизнь, а Отче. И судьбу устроит тоже, ибо он Господь. Аллилуйя! А воотше, возможно, ты попал, дорогой мой друг, в какую-то компанию узников. Попал туда, эта компания, и долго в этих жерновах находишься и вспоминаешь и о, дни, о днях прошлых, благословенных днях, и о том, как Бог Ямину открывал, напивалась душа твоя, и уста твои пели песни с восклицанием и радостью. Но сегодня это померкло. А Отче! есть возобновляющий в этом собрании Господь. Отче, мир dan, ramana ud, kin za man reшение, ache. Свят Господь, Бог Емануїл. аллилуйя. Мир подается, ибо у Господа есть определение. Аво Отше, лавили штаудс. Аллилуйя. Даби сердце ожило молодого человека, молодого юношего и интересу. А вот, ибо это предусмотрел сам Бог об этом собрании. Аво Отше, кто Аллилуйя! И ничуть не сомневаюсь, и слышно Его шаги, и слышно Его присутствие в этом собрании. а Отче, кисть Парама на набережение. Абба, Отче, Ты смотришь на венец, он как бы упал с Твоей головы, Ты его сам не поднимешь, его дает Господь а вы посредством покаяния. Он подымет, возьмет тебя за правую руку и скажет, дитя мое, я люблю тебя, а выше любовью вечной простет тебе свое благоволение. Этот нежный голос по особенному, и мой друг дорогой в этом собрании, услышь в твоем сердце, а вы я жду тебя, люблю тебя, а вы посочетался с тобою. И слышите, что говорит Дух Святой в этом собрании. Аминь.